Всем привет! Меня зовут Артем, и сегодня я буду играть в Майнкрафт. Я сейчас включил песню, и вам, наверное, понравится тут играть. Не обращайте внимания. Мы будем сегодня со Смейлом Бро играть. Если кто-то будет кричать, это брат маленький. Артем. Ну, не тот, который со мной играет, а другой. На меня. А мы, кстати, в выживание будем играть или что? У меня какой-то жук ползет, блин. Я его сейчас убил. А, что? А чё, кстати? Я не знаю, давай делаем. У тебя оператор. А, крутое выживание. Где? А я же хочу, это не крутое выживание. Я сейчас хотел этого собаку сделать. А, так делай. Сейчас сделаю. Собаку. Вот. Собаку. О, я себе маленькую собачку могу приручить. Все, у меня маленькая собачка есть. Где Кости? Кости, они там же, где есть. У меня вон еще собака за окном. Это у меня вон собака за окном. Да. А тут что, какой не приручил? Ты та не приручил. Давай тебе шкинкорм. Ну что? Ты уже приручился? Да, офигеть. Он за одну косточку приручился. Я тоже сейчас за одну косточку. Вообще молодцы вы. У меня так много теперь это. Если хочешь выйти, то надо X. Собака, что? А, вот. У меня все с одной косточкой приручиваются. Чути. А у тебя что, их много? У меня только А почему у меня не работает? это не приручивается. Я, кстати, котов А не как их спавню. всегда? Я котов не спавню. Давайте, идите сюда. Иди. Ну, маленький прибежал. Кот. Ты Ой, прибегаешь. Алиса. Коты, давайте, друзья, котов не спавню. Давай. Одного кота. Собака, ты что кота бьешь? Моя собака кота убила. Ах, он упал. Потому что я ударил кота. Вот теперь. Давай-ка сиди тоже. Все сидят. Ты сидишь? Все, ты сидишь. Смейл. Да. Вот, давай. Сюда. Вот помните, вроде бы прошлый. А, это серия не получилось. Вот, иди сюда. Ну все, друзья, я взлетел. Ну что, может, наверное, выживание будем делать или нет? Подожди, я хочу немножко... Ты тоже себе кошек заспавнить. Я кошку заспавнил уже. Я пойду себе домой, там кошку заспавню. Блин, я сидела. А почему у меня рычаг не работает, блин? Что какой-то рычаг? Да, друзья, Бракованный давайте рычаг возьмем. купил. С черной яблоки. Я уже почему-то... А почему у меня все рычаги бракованные? Почему у меня? Интересно.
Открывается ворот. Почему? Блин. Лайк за песню. Иди сюда тогда, чё вы? Песня кончилась. Сейчас она по новой включится. Может, я включил повторение песни. Потому что у меня песни больше нет. А иди сюда, иди сюда, иди сюда. Ой, бесит. Все, до свидания. Всегда идет. Я сейчас в инвентаре оставлю, короче, призыв кота и призыв собаки и кости. Что-то. Создать кота. Блин, друзья, офигеть, меня лагает. Блин, я нажал. Иди. Все, иди сюда. Я понял, из-за чего у меня было так. Нет, я не нажимала обратную связь. Вот. Что это, друзья? Ну вот, друзья, я, короче, включил вот эту фигню. Ну, потому что вот обратная связь у меня что-то залагала. Я просто выключил и включил его, потом чуть-чуть пролагала, она пропала, вот эта зеленая фигня, я нажал что-то там. Продолжить игру. Вот. Хорошо, что тут просто так собаки на котов не нападают. Я для котов, конечно, не помню. Ну, если бы они нападали, это бы было на более реалистичность В похоже. смысле? Сюда, выходи. Все, молодец. Отойди. Вот, офигенно. Ну и в принципе наше выживание, ну или не выживание, креативное выживание подходит к концу. Попрощайся с моим. Всем пока. Вот я тебе расскажу, как она ходит. Друзья, я пошутил. Это еще не конец нашего выживания. И, кстати, Смейл, ты пока я остановил видео, говорил, что это крутое выживание, да? Должно быть. Ну, у нас же тут нет, потому что креативное, не крутое Я выживание. понимаю. Ну, крутое выживание, это все уже минус ее. Короче, серии про крутое выживание, может, больше не будет. Да? Да, и про священную Т, наконец. Да. Ну, если это священное. Ну, короче, напишите в комментариях, что это. Можете посмотреть первую, вторую часть и третью. Я там рассказываю про него. Ну и вот. Напишите. Для кого-то, может, это покажется Т, для кого-то... Скажи своим, для кого что покажется. Для кого-то покажется это вот этим. Ой, этим. Т. А, блин, я же в креативе. Ты моих собак не... Давай договоримся, ты моих собак не будешь бить. Я же их не И буду. ты меня не будешь бить, потому что они потом Я так тебя не забьют. буду. Что я хотел взять? А то они потом тебя и забьют. Я тоже, кстати, хочу голову себе взять. А, дракона. Я вообще забыл, то, что я ее надел.
Давайте, друзья, тоже наденем голову. Или давайте лучше наденем... Я другую сейчас маску надену. Я или пушитель, или скрипер. А ты какую? Найдешь меня? Я тебе покажу. Ладно. Да, 5-10. Во, офигенная маска, друзья, да. Кстати, это, где ты? Коты. Ну, в принципе, мы должны... Да. В принципе, мы... Я ее хотела надеть сейчас, блин. Я быстрее найду. Я ее тоже надену. Ну, ладно, Будем с идем. вами бляшки. Ну, в принципе, так можно в маньяка играть. У нас скоро новая рубрика будет. Рубрика будет маньяк, да. Сам, кстати, Да? 3 человека будет играть. Закройся. Загатывается. Ну, в принципе, наше выживание подходит к концу. Ставьте лайки, иди, подписывайтесь на канал, да. Пока.